Проблеми з доходами в Україні є сьогодні не тільки у найманих працівників, а й у так званої самозайнятої частини населення, тобто у підприємців. Про те, як їм живеться сьогодні, будемо говорити з головою всеукраїнської проспілки малого та середнього бізнесу єднання Наталією Кожевіною. Наталія Кожевіна, голова всеукраїнської профспілки працівників малого та середнього бізнесу, президент Української асоціації бізнес-інкубаторів та інноваційних центрів. Ініціювала відкриття перших в Україні громадських приймалень з питань розвитку підприємництва. Впевнена, що тиск влади на малий і середній бізнес призведе до суттєвого скорочення робочих місць і подорожчання товарів. Вітаю вас на нашій діловій кухні. Кажу, что авансовые платежи и податку на прибуток фактически поставили бизнес на лопатки. Это правда? Ну, безусловно. Что такое авансовые платежи? Это вымывание оборотных денег. Предпринимательская структура их накапливает для того, чтобы проводить свою деятельность. При сегодняшней ситуации с кредитами, вообще с хождением денег, с обслуживанием банков, мы сегодня не в состоянии накопить эти денежные ресурсы. И поэтому, конечно, авансовые платежи, они, в общем-то, фактически не дают возможности бизнесу рационально работать. При владе фактично представники великого бизнеса. Может быть, им не потребен малый бизнес? Мне им сегодня нужна бесплатная рабочая сила, раз, на их предприятии. Второе, им сегодня нужны послушные винтики. А где, как ни в среднем классе сегодня, и не вот в этих среди малого и среднего бизнеса появляются вот те бунтари, которые способны поднять вопрос? Ну, это вот. люди. Это уже люди, которые могут сами себя защищать, сами могут создавать свои рабочие места и сами за себя несут ответственность. Поэтому они накапливают уже какую-то собственность, и, естественно, среди них много даровитых и достаточно думающих. И поэтому, конечно, они являются сегодня, в общем-то, помехой, скажем. Вот. Тут большой бизнес, я договорился и ведет как ему надо свои эти самые программы, вот. А... Маленький, он раз, раз, раз торговли в этом там, там щипнул, и естественно он во многом мешает, особенно в политических тоже, уже в малом бизнесе создаются много общественных организаций, которые начинают какие-то претензии предъявлять тоже. С первого червня фактично все, кто имеет контрольно-кассовые аппараты, должны их поменять на новые, которые имеют в режиме онлайн передавать информацию у податковую. Как готовится бизнес до этой инновации? На наш взгляд, это, с одной стороны, это не просто желание взять жестко под контроль. Вы подумаете, сколько налоговиков должно сидеть, отслеживать и так далее. Каждый кассовые аппараты. Вот. Кассовые аппараты, и это все, это одно. Но дело не в этом. Власть хочет сегодня, в общем-то, на наш взгляд, первое, лоббировать чьи-то интересы тех людей, которые хотят производить эти кассовые аппараты, сделать эти дорогостоящие программы. И что То заработать миллионы. Этих, без этих вещей фактически переход на эту систему невозможен. Больше того, давайте еще дальше смотреть. А кадровый потенциал, готов ли он? Как это во всей Украине? Да я вот сегодня ну, работаю в туристическом бизнесе, сезонный бизнес, у нас бары. Как можно фактически, мы кадры не можем обучить, подготовить, это целая проблема, сколько ошибок, а здесь куча штрафных санкций. А у нас запланировано в бюджете, мы одна из немногих стран, у которых в бюджете запланировано надходжение от штрафов. Мы сколько лет боролись за надходжение а Так же, конечно, в бюджете есть такая строка. И, конечно, они стремятся перепол перевыполнить. В свое время мы очень резко критиковали Азарова, когда он в налоговую пришел в инспекцию. И тогда было 30% от штрафов, э, шло на поощрение налоговых служб. Мы тогда добились и отменили. Вот этого. Сегодня фактически вот эти все вещи опять восстановлены. Я не знаю стран, где бы налоговая вообще втручалась в деятельность предпринимательства. Наоборот, и в Америке, и в Европе предпринимателям дается право, они са сами ведут на свое усмотрение, это их частный бизнес, они ведут, они за него отчитываются, они ну да, платят налоги. Не они да, они втремать. платят налоги и исходя из этого, они потом несут ту ответственность и так далее. К налогоплательщику относятся трепетно, желая помочь ему выплатить налоги. Может быть, державе такие дребни платники податки не потребны? Ну а какие взамен держава дала сегодня гарантии рабочих мест? Какие взамен держава а нема, дает, вот, держава дает вообще взамен сферу обслуживания? Какую? что мы вернемся опять к тем нашим домам быта, которые мы никак не могли получить. Они все позакрывались, а ее ну, все позакрывалось, а и распродание давно Во-первых, -во -во закрылись. Во-вторых, сегодня очень много э, универсалов ушло именно вот в эту предпринимательскую среду. Их просто уничтожить, ну, и невозможно будет. Просто государство потеряет вообще доходы. Будет в теневом виде осуществляться все эти услуги, и все. И государство все не тиснувати. найдет этих людей. Конечно. Ну, будемо сподіватися, що все таки підприємці, малий і середній бізнес навчаться захищати свої інтереси, в тому числі і з вашою допомогою, і безнадійних ситуацій, безнадійної перспективи немає. Тобто Треба верить в свои силы и перемогать. Ну, иначе да. не может быть. Украина это страна достаточно и, во-первых, с мощным потенциалом. Она в европейского все-таки плана страна. Она правильный путь выбирает, европейский путь. У нас другого пути нет. Дякую вам за участие в нашей программе. Спасибо большое.